стрежень на простор речной волны выплывают расписные стенки розино челны. На переднем стенька разин, обнявшись, сидит с княжной свадебную справляет самый веселый хмельной. Позади слышен ропот нас на бабу променял. Только ночь с ней провожался, сам на утро бабой стал. Этот ропот и насмешки слышит грозный атаман. И он мощною рукою обнял персианки пожалею, буйную голову отдам. Расстается голос властный по окрестным берегам. Оно потухло и не живо. Молча слушает.